Супер. И еще. Еще. Теперь скатай вот такой комочек. Положи, пожалуйста, вот сюда. Так, теперь знаешь, что я тебя попрошу сделать? Какая вот из этих бумажек тебе больше всего нравится? Вот это, сделай руку вот так одну. Ага, вот так, да? Какая? Вот это ты сказал? Хорошо, смотри. Так, я даю тебе твою салфеточку, держи крепко, хорошо? Так, а я возьму, значит, вот эту салфетку. Так, где у меня зажигалка? Нет, не здесь. Так, вот в этом кармане. Смотри. Смотри. Смотри внимательно. Я аккуратненько развяжу. Салфеточка у нас полностью остановилась, да? А теперь твоя очередь. Давай я тебе помогу. Вот так подержи. Я не очень близко. Ага. Все, давай аккуратно только разворачивай. А это что такое кинули вы делаете? Об этом можно промолчать. Как это шариком мешало? Смотри. Ты сам выбрал этот шарик, правда? Да. И эта салфеточка у нас тоже полностью восстановилась. Давайте поаплодируем Дане.